Всем привет! Ну что, это у нас автомобиль Toyota Corolla. Мы будем делать с ней небольшой ремонт. Давайте посмотрим, с чем мы будем заниматься здесь. В основном это у нас получается задняя дверь. Вот такая царапина. Клиент съездил на выпрямление вмятин без покраски. Ему подвыпрямили ее. Наша задача сейчас это привести все в порядок теперь. Здесь у нас с продолжением на заднее крыло. Будем ремонтировать в этом месте. И заднее крыло у нас еще есть вот такое вот повреждение. Пробитие до базы, до грунта в основном. Будем из этого красить заднее крыло. Вот. Потому что клиент попробовал отполировать это сам, но здесь была небольшая вмятинка, ее выпрямили. И пробился до грунта. Крыло мы будем красить вот сюда в переход, потому что здесь у нас имеется на кантике пробитие по лаку. Когда ремонтировали крышку багажника, клиент уже ее поменял на контрактную. Здесь кто-то пытался, наверное, отполировать и пробил вот этот кант. Будем красить заходом сюда. Далее у нас получается по крышке багажника у нас имеются вот такие вот повреждения. Попробуем это все сполировать, насколько получится. И, возможно, вообще ли это получится или нет. Но если что, будем подкапывать, чтобы этого не было сильно видно и в глаза не бросалось. Здесь у нас далее идет лючок. По лючку у нас вот такая вмятина. Клиент привез уже другой лючок. Мы будем его просто красить и менять. Здесь у нас на крышке багажника идет вот такая вот бедолага, сабля. Будем ее также менять и окрашивать цвет кузова. Задний бампер, но тут, я думаю, по видео более подробно я вам все снял. Думаю, все понятно. Трещины, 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 трещины. Везде одни трещины. Где-то, наверное, что-то шпаклевалось 100%. Все в трещинах. Будем все это дело убирать, перекрашивать. Вот. А тут у нас также блеск отсутствует, поэтому будем восстанавливать его, чтобы блестел как кузов. По крышке багажника у нас еще вот такие тут есть царапки, но они, в принципе, половина уйдут полировкой, половина, конечно, останется. Ну, подкапаем, что можно будет. Да, здесь у нас будет еще полная полировка автомобиля. Бампер, конечно, нужно по факту перекрашивать, потому что он весь в сколах, весь в трещинах, но это клиент сказал, будет делать попозже. На капоте у нас тоже имеются сколы, сколов много, просто отполировать. Вот, капот и бампер, сказали, будут делать в следующий раз. В этот не заходим, не успеваем по деньгам. Вот такое вот состояние кузова. Фокусируем. Все замотовано, запескоструено, ничего не блестит. Здесь вообще оставляет желать лучшего, если честно. Все никогда не полировалось. Особенно вот в этом месте, где, как всегда, у нас вся проблема. Проблема у нас в том, что мы здесь лазим руками. Сзади у нас все то же самое, все так же, состояние такое же. Будем это все дело выполировывать. Еще у нас есть такая проблема. Задняя дверь, внутренняя сторона, побежали рыжики. Побежали, будем их вычищать и заново красить. И все обрабатывать. Тут у нас запчастюльки, которые нам нужны. Вот такой вот мини-обзорчик. Вот. У нас есть неделя. Будем за неделю приводить ее в порядок. Так что погнали.
Итак, прошло у нас по времени примерно 3 часа. За 3 часа мы вышкурили все трещины на бампере. По факту у нас практически готов подгрунт. Осталось нам вышкурить шпаклевку. Тут тоже. Но здесь подмазал, потому что здесь швы. А тут у нас была какая-то небольшая вмятинка с глубокими порезами. Посмотрим, там чуть-чуть останется ее всего. Здесь тоже осталось вот это место пройтись еще. И в принципе все. Так по факту, как бы, если смотреть на свет, все ровненько. Да, надо только выровнять по плоскости и все. Вот, ну и дальше замываем его водой, отмываем от пыли, промываем и уже будем грунтовать. Так что ладно, с этим пока отложим.
получается 8 часов вечера. Я уже обклеился. Да, грунт я вышкурил и на бампере, и на крыле с дверью. Не стал это снимать, потому что это неинтересно. Практически там что, 230, 220, 320 и все готово. Вот. А что мы сейчас будем делать? Сейчас мы заклеились бумагой, как вы уже видите. Но так как время... 7, извиняюсь, 7 часов. Время уже много и краситься уже нет смысла. Либо я закончу только часам к 12. Наверное, накинем пленочку, заклеим автомобиль полностью. И завтра с утра со свежей головой припремся и будем красить его. Да, наверное, вот так и сделаем, так будет проще. Потому что если сейчас начать красить, то мы только в 12 где-то закончим. Ну его нафиг. Ни ворота не открыть, ни проветрить. Будет вся херня лететь ночная. Всякие ночные жители. Вот, поэтому сделаем, наверное, так. Будем краситься завтра. Так что все. Сейчас накидываю пленку и валим домой отдыхать. А завтра будем краситься.